Та-да-да-дам. Привет, дорогие друзья! С вами Ева Рейки, и мы с вами находимся в Бодруме, в Ялаковак. И сегодня новое видео из очень красивого места, где можно вкусить классический такой турецкий завтрак. Я считаю, просто с одним из самых лучших видов на Ялаковак. Вот, и мы с вами приехали в Пасанда Панорама. У меня сегодня такой вот еще, видите, хотя уже практически конец мая, но я все еще одеваюсь тепло, потому что у нас 20 градусов. Это самая такая, знаете, прохладная весна, мне кажется, за всю историю Турции. Вот. Но я думаю, что все равно скоро распогодится, будет жара. И обязательно, если вы будете в Ялаковак, вам обязательно нужно приехать сюда, потому что это классика, знаете. Вот Пасанда Панорама — это просто классика Ялаковак с его турецким завтраком и роскошным видом. Ну что, погнали. Так, ну что, друзья, Пасанда Панорама — этот ресторан один из самых таких старинных. Здесь роскошная территория. Он работает и утром, и вечером. Вот. И самое главное, что здесь невероятный вид. Вот, именно ради этого вида мы с вами сегодня и приехали. Смотрите, какая красота. Я немножко вам покажу. Здесь вечером проходят ужины. Очень советую. Они, видите, только-только начинают открываться, готовятся к сезону. И я лично люблю вот этот вот столик. С моими гостями мы обычно выбираем вот этот вот столик, потому что, сейчас вы поймете почему, потому что с этого столика открывается просто невероятный вид в обе стороны. И вот перед нами с вами открывается Ялаковак Марина. Вы видите, как мы с вами высоко, как мы далеко, и она отсюда смотрится просто крошечной. Ну что, друзья, пока мы искали парковку, я уже забежала, показала вам все места. Вот. И, кстати говоря, насчет парковки, вы видите, что здесь достаточно много мест. Здесь летом и вечером, здесь будет Вали, вас припаркуют, все удобно. Но если вы не любите отдавать свою машину так же, как и я, то там внизу, чуть ниже, есть пару переулочков, где вы сможете всегда припарковать свою машину. Вот. Ну а мы с вами приехали в Пасанда Панорама и пойдем выбирать столик. Погнали! Ну что, сейчас я вам покажу еще классное место, где можно здесь сесть. Пойдем. Кстати говоря, смотрите, уже все завтракают. Сейчас мы тоже пойдем выбирать классный столик. А сейчас есть еще здесь классное местечко, где я вам советую обязательно вечером забронировать себе столик. Кстати, посмотрите, какие здесь классные столики с мозаикой. Такая аутентичная атмосфера. Здесь они укладывают все пуфики, диванчики, всякие подушечки. В общем, это супер уютно. Классное место. Мы как-то здесь сидели несколько раз, ужинали, и на самом деле, видите, отсюда открывается просто самый классный вид. Здесь диджей, бар, вечеринки. Обязательно сюда вам нужно прийти. Ну и самый лучший столик этого места, если у вас будет какой-то ивент, день рождения, вечеринка, партия, что угодно, забронируйте себе отдельное место, и вы даже посмотрите, какой классный отсюда открывается вид со всех сторон. Знаете, что еще мне здесь нравится? Здесь нету вот такой вот назойливой турецкой музыки. Видите, такой, причем приятный лаунж, расслабляющий. В общем, место, что надо. Обязательно сюда приезжайте. Пойдем выбирать столик.
Ну и смотрите, кто тут по соседству пасется. Ослик только что он так плакал. Ну, не плакал, а так это звал. Классно. Так что, в общем, не откажите себе в удовольствии, на самом деле, позавтракать с таким видом, с такой атмосферой. Ну и на самом деле завтрак будет очень вкусный. Ну что, друзья, нам засервировали завтрак. Не могу сказать, что в этом сезоне он прям роскошный, но, знаете, такой классический, минималистичный турецкий завтрак. Здесь есть, смотрите, у нас лепешка, каймак, масло, мед, какой-то морковка пряная и острая, джем. Это очень известные томаты с перцем. В Бодруме всегда делают томатная паста, оливки, сыр, оливковое масло, конечно же, яйца, сыр, немного овощей и пиши как раз для вкусняшек. Ну и, конечно же, турецкий чай. И вы знаете, нельзя сказать, что прям вот этот завтрак, он самый роскошный. Да, вот в этом сезоне я вас свожу в места, где действительно вот от этого завтрака вы получите максимальное удовольствие, и там будут действительно удивительные, исключительные, знаете, такие блюда. Здесь достаточно базовый такой простой завтрак, именно в этом сезоне. Может быть, они через месяцок немножко добавят больше блюд, вот. Но самое главное в этом завтраке, это, конечно же, этот вид. Вид на Ялкавак Марину, вид на весь Гериш. Лепешку. Нету вот черного хлеба классического, который они здесь делают. Он такой прям угольного цвета, их какая-то прям изюминка. Но зато лепешка восхитительная. Все. Выключаем камеру и начинаем есть. Погнали. Ну что, мы с вами открыли сезон летних завтраков в Бодруме, в Ялакавак, турецких завтраков, завтраки Бенедикт. У нас будет все, что угодно. Я буду вас все лето возить в разные красивые места. И начинается с самого роскошного, я считаю, вида в Ялакавак, Пасанда Панорама. Но на следующей неделе сразу же сделаю такой спойлер. Мы с вами поедем в Осмалы Чардак. Один из самых трендовых завтраков в Ялакавак. Конечно же, классическое завершение турецкого завтрака – это пиши. Для нас это, знаете, что-то напоминает наши пончики. Вот. Всегда подаются они здесь с каймаком. Все знают, что это лишние килограммы, но это безумно… Ой, упала, но ничего страшного. Что это безумно вкусно. Вот так вот вы мажете на свою пиши каймак. Вот. И потом щедро. У нас здесь на выбор, смотрите, мед. Острая спайси морковка, carrot и анисовая звезда. Вот это очень интересно, я хочу ее тоже попробовать, но начну, наверное, по классике с меда, потому что мед это прям вот так. Ну что, пробуем. Самая нажористая и самая вкусная часть турецкого завтрака. Но ее можно так, раз в год. Иначе плюс 10 килограмм за отпуск вам гарантирован.
Давайте попробуем еще этот джем. Мне вот интересно. Анисовая звезда. Кто знает, вот бадьян, анисовая звезда, анис такой немножко, ну, очень элегантный вкус. На самом деле не приторный. Действительно вкусно. Вы знаете, в прошлом году завтрак в Панораме был гораздо больше было всяких и бареков, и всяких еще каких-то там или грибочков, или баклажанчиков. Ну, что-то они еще добавляли такое свое. В этом году видно, что кризис немножечко ударил, конечно, по заведениям. И завтрак гораздо более скромный. Сейчас, кстати, принесут счет, узнаем, что почем. Ну, с таким видом, в принципе, любой завтрак будет вкусный. Так, ну что, у нас получился весь этот завтрак. Это 1200 лир на 2 человека. То есть, ну, как бы обычно турецкий завтрак в Турции считается за человека. То есть 600 лир за человека. И вот я видела, там ребятам принесли. Бюрек был там с мясом, с сыром. В общем, мы могли заказать себе еще что-то дополнительное. Но для меня это, знаете, раз в год можно себе, потому что и молочка, и глютен, вы знаете, я такую еду крайне редко ем. Но, в общем, скорее для видео, и для вас, и для того, чтобы насладиться этим прекрасным видом, потому что это один из самых, на самом деле, таких первых мест, когда мы переехали в Яйлакавак много лет назад, мы приходили сюда.